Дайте бумагу, пожалуйста, дайте немножко. У меня нету. Можно? Горфа, мы чувака сбили. Компания Aeroplane. И мы украли у него спички. Может, потушим это? Дай. Давайте тушить. Катя, тебе он говорит, что ты... Вы видите, как мы зажгли? Сука! Слушай, меня тоже видит. Все. И Бля. Как у меня все потушилось из-за Вадика. Я пойду в другой место. И последний удар. Бля, мы все, пацаны. Видео? Пизда. Костры. Паучи, гиги. И мой друг опять зажигает. Бля, иди. Когда наберется 10 подписчиков, тогда я ему его покажу лицо. Не. Да. Бля, я не хочу с моим мозгом. Не туши. Я тушу. Тогда Вадик мою не туши. Я снимаю. У меня вот тут такой огонь. Бля, сука. И это видео пока.